Здравствуйте, меня зовут Александр. Сегодня я расскажу, как поменять опоры стоек передней подвески, в простонародье люстры, на автомобиле ВАЗ-2110. Вначале ключом на 13 ослабляем гайки крепления опоры. Специальным ключом ослабляем центральную гайку стойки. Полностью ее откручивать нельзя, иначе распрямится пружина. Поднимаем автомобиль подъемником или домкратом, предварительно ослабив болты колеса. Снимаем колесо. Снимаем рулевой наконечник. Ключом на 19 откручиваем гайку и съемником отсоединяем рулевой наконечник. Аккуратно отсоединяем тормозной шланг от стойки, далее ослабляем и откручиваем развальные болты. Для этого я использую ключ на 17 и 19. Выбиваем развальные болты. Отсоединяем поворотный кулак, рулевой наконечник. Берем ключ на 17 и откручиваем гайку крепления опоры. Аккуратно вынимаем стойку. При помощи пружинных стяжек сжимаем пружину, откручиваем гайку штока и снимаем старую опору. Устанавливать новую опору мы будем торговой марки Sevi, так как опоры данного производителя хорошо зарекомендовали себя на рынке. У них качественная резина, доработана конструкция опоры, добавлена кольцевая выштамповка, которая вводит резинный элемент, в народе кекс, в напряженное состояние, тем самым компенсируя его последующую усадку. Подшипник в опоре также от Sevi с уменьшенным осевым зазором. Это позволяет исключить стук в процессе эксплуатации. Гарантийный талон сохраняем, так как производитель дает гарантию 2 года без ограничения пробега. Устанавливаем отбойник торговой марки Sevi Extreme, потому что он изготовлен из качественной резины. Конструкция буфера Sevi имеет 3 зоны различной жесткостью. Буфер выдерживает нагрузки до 3 тонн, а после снятия нагрузки моментально восстанавливается и снова готов к следующему циклу сжатия. Здесь вы видите на пружине уже установлен виброшумоизолятор Sevi. Его мы менять не будем, так как он в отличном состоянии. Устанавливаем верхнюю опорную чашку и новую опору. Слегка затягиваем гайку штока и убираем стяжки. Следим за тем, чтобы пружина встала правильно. Устанавливаем на место стойку и закручиваем гайки опоры. Теперь совмещаем стойку с поворотным кулаком и вставляем развальные болты. Вставляем рулевой наконечник. Закручиваем развальные болты и затягиваем гайку на рулевом наконечнике. Аккуратно вставляем тормозной шланг на место, окончательно затягиваем развальные болты и зашплинтовываем рулевой наконечник. Устанавливаем на место колесо. Таким же способом меняем и левую опору.
Опускаем автомобиль, затягиваем гайки опоры, стойки и гайку штока, затягиваем болты колеса и едем на регулировку развала схождения. На этом наш ремонт закончен. Желаю вам комфорта и безопасности в пути. До новых встреч!